С обеда вчерашнего дня в Одессе и области усилился снегопад, и поэтому подразделениям МЧС пришлось поработать, особенно на севере области, это Котовский, Кодымский, Савранский, Красноокнянские районы, где вчера и сегодня спасатели вытаскивают из снежных заносов, уже, уже вытянули более 15 автомобилей, и таким образом, в которых находилось где-то около 40 человек. Вот среди них был микроавтобус, который сегодня утром, где-то в 4 утра, Котовские спасатели, Вытянули возле села Вишневая и Кодымские и Котовские спасатели, где находилось где-то 10 человек. В связи с тем, что такая погода будет продолжаться по прогнозам гидрометиацентра Черного Азовского морей э, и сегодня, и завтра. Э, и это будет минус то есть где-то днем до минус 6, ночью до минус 9. Поэтому мы не рекомендуем без надобности выезжать, особенно на север области, где э, снежные заносы. В обязательном порядке всем перейти на зимнюю резину. Э, без надобности не выходить на улицу престарелым, беременным женщинам и просто больным людям, потому что скользко, ожидается именно лед, ожидается то, что будет скользко и ожидается именно в нашем регионе налипание мокрого снега. Вообще по расчистке дорог в настоящее время, по данным службы автомобильных дорог, работает 174 единицы автомобильной техники и более 300 человек личного состава Укравтодора. У нас в одессе в принципе никаких чрезвычайных происшествий нет ситуация контролируемая, она не выходит из ряда вон то есть это нормальная хорошая зима если коммунальные службы будут работать так как они должны работать, а не тогда когда уже насыпет снега много, то я думаю проблем в одессе таких не будет. Естественно когда нас предупреждают об ухудшении погодных условий мы находимся в повышенном режиме ну, служба Мчс это круглосуточная служба и мы то есть с утра до вечера да, и ночью готовы всегда оказать и прийти на помощь людям.